дорогие подписчики зрители гости моего канала с вами скорпионос и сегодня я буду проводить атаку тысячу заклинаний и землетрясения поехали как я заметил у них очень большой урон на забор то есть больше они убивают в забор а не постройки какие красивые увидены на земле Трещины, вот. То есть видите, почти весь забор сломан, а вот постройки нет. пытаемся сломать пушку. Самую такую прикольную. Также хранилище я не могу убивать, потому что, к сожалению, так добавили, поэтому добьем их просто молниями. Сейчас разрушим первую половину базы. Как хранилище начали светиться. Так. Уже я выпустил молнии где-то 600. Так. Начинаем бомбить все. Ну давай, ТХ, разрушься. сейчас, я думаю, мы разрушим ТХ, и на этом я закончу. Ведь это будет очень долго, чтобы разрушить всю базу этими зельями. Извиняюсь, так. Так, дорушиваем ТХ. Кстати, вот, я не разрушил ни одной постройки. Ни одной. Скорее всего, этим землями вообще нереально разрушить постройку. Только можно и навредить вред. Потому что я набрал 0%. Хотя у меня скоро заканчивается тысячу заклинаний. Три, все, у меня их больше нету. Да, скорее всего именно так. Этими землями нельзя разрушить постройку. Можно только нанести и вред. Ну а всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем спасибо!